В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко срочно созвал заседание Совета национальной безопасности и обороны. Как сообщает агентство «Интерфакс» Украина со ссылкой на свои источники, на нем могут быть одобрены санкции Украины в отношении Российской Федерации. 57 украинских военнослужащих за эти сутки освобождены из плена террористов. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко на своей странице в Facebook. Гарант также отметил, что объявленное перемирие дает возможность усилить армию и подготовить линию обороны поселков и городов Украины. Тем временем террористы на Донбассе планируют расширить подконтрольные им территории, заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Однако, по его словам, пока боевики не предпринимают никаких активных действий для этого. За последние Сутки в зоне АТО были единичные нарушения режима прекращения огня. Так из минометов и ракетных систем был обстрелен донецкий аэропорт. На блокпосте в районе станицы Луганска на мини-террористов подорвался гражданский автомобиль. Погибла женщина-водитель и один пограничник ранен. Андрей Лысенко отметил, что террористы значительно снизили свою активность возле Мариуполя и Новозовска. Это объясняется присутствием миссии ОБСЕ. И в то же время российские войска приостанавливают выход из Украины. Зафиксирована концентрация присутствия террористов в районе Рассыпнова и Пелагеевки Донецкой области. На территории временно оккупированного Крыма на полигоне взлетно-посадочных систем «Нитка» около города Саки завершились учения летчиков отдельного корабельного истребительного авиационного полка палубной авиации Северного флота. Мир нуждается в новой стратегии безопасности. На этом президент Украины Петр Порошенко акцентировал внимание участников 11-го ежегодного форума Ялтинская европейская стратегия. Ведь сегодня идет борьба не только за территориальную целостность и независимость Украины, но и за всемирную безопасность, подчеркнул президент. Подробнее о тех, какие вопросы обсуждают на дипломатической форме, смотрите далее в сюжете. Впервые за последние 10 лет ялтинская европейская стратегия проходит не в Солнечном городе на полуострове, а в Киеве. Но это временно, уверен президент Петр Порошенко. Ведь одна из главных задач на сегодня ⁇ вернуть Крым в семью. Говорят, что мы потеряли Крым. Нет, у нас вторжение в Крым. Но Крым будет снова с нами. Это не будет сделано военными средствами. Я уверен, мы выиграем это экономическое либеральное соревнование за настроение крымчан. Потому что мы будем эффективны, некоррумпированные, демократические и свободные. Мирным путем надо урегулировать ситуацию и на востоке страны, убежден Порошенко. Один из путей – децентрализация власти. В стране надо не только провести внеочередные выборы на местах, но и внести соответствующие изменения в Конституцию, опираясь на опыт Польши. Таким образом, украинцы смогут сами решать, на каком языке говорить, какие праздники отмечать и как распоряжаться деньгами из местных бюджетов. А вот международная политика, безопасность, армия и стратегические пути развития страны останутся в руках центральной власти. По содержанию и сути специального закона об особом статусе для некоторых районов Донецкой и Луганской областей, вы там не найдете никакой опасности для территориальной целостности и безопасности моей страны, никакой угрозы для независимости моей страны. Мирное урегулирование кризиса на востоке Украины поддерживают европейские политики. Говорят, уже видят некоторые результаты договоренностей о перемирии. Россия начала выводить свои войска из территории Украины, а украинские военные заложники постепенно возвращаются домой. Но федерация должна сделать больше. Было бы так уж. Было бы также полезно, если бы Россия воспользовалась влиянием на боевиков, чтобы они сложили оружие. Тем более, что боевики и дальше обстреливают украинские войска и живые кварталы. И как у могущественного члена Совета ООН, в России есть ключевая ответственность за деэскалацию этого конфликта и обеспечение дальнейшего уважения международного права. В то же время у многих остаются большие сомнения в том, что конфликт можно урегулировать подписанием договора о дружбе между Украиной и Россией. Россия вернула нас назад к XVII веку. Она нарушила абсолютно все принципиальные соглашения, которые были подписаны в течение последних 70 лет. И как же можно будет полагаться на любое другое соглашение с россиянами, если Россия так откровенно нарушает эти принципы? Впрочем, война и мир не единственные темы, которые беспокоили участников встречи. Реформировать и модернизировать страну еще одна жизненно важная задача Украины на ближайшие десятилетие, считают европейцы. Киев уже начинает реализовывать свою стратегию реформ, в основе которой соглашение об ассоциации с Евросоюзом. При этом президент Европарламента Мартин Шульц пообещал, что ЕС поможет Украине финансово предоставив 8 миллиардов евро помощи. Анна Каменева, Наталья Пругар, БТВ. Петр Порошенко приветствует усилия ЕС по синхронизации процесса ратификации соглашения об ассоциации с Украиной. Глава государства выразил надежду, что 16 сентября документ будет ратифицирован. Мартин Шульц, в свою очередь, заявил, что будет организована видеоконференция для одновременного освещения события. Благодарю вас за то, что вы нарушаете все процедуры и все алгоритмы, чтобы добиться во вторник 16 сентября синхронной ратификации соглашения об ассоциации. Я думаю, что это исторический момент. Я не помню примеров, чтобы два парламента одновременно ратифицировали общий договор. И мы попытаемся устроить видеоконференцию, чтобы оба зала видели, как голосует второй парламент. Новые санкции Евросоюза против Российской Федерации вступили в силу. Финансовые ограничения направлены против пяти госбанков России. Сбербанка, ВТБ, Газпромбанка, Внешэкономбанка и Россельхозбанка. Также Евросоюз ограничил доступ к финансированию трем крупнейшим нефтяным компаниям Федерации. Речь идет о Роснефти, Газпромнефти и Транснефти. Западным предприятиям запрещено продавать им технологии в области геологоразведки или бурения. ЕС наказал и 9 предприятий оборонного комплекса России, в том числе и крупнейшие из них Уралвагонзавод, Оборонпром и Объединенную авиастроительную корпорацию. Черный список невъездных россиян расширился на 24 фамилии. В ответ на действия России Евросоюз углубил санкции, принятые еще в июле. Речь идет о доступе к нашему рынку капитала, обороны чувствительных технологий и товаров двойного назначения. Также лидеры ЕС поручили нам составить список лиц, поддерживающих сепаратистов в Восточной Украине. Санкции временные и могут быть пересмотрены к концу месяца, в зависимости от развития событий и выполнения мирного плана. Новые санкции против России сегодня ведут и Соединенные Штаты. Президент Барак Обама сказал, что США повысит политическую изоляцию и экономические затраты Москвы, особенно в сферах, представляющих важность для президента Путина и его окружения. Прежде всего, пополнится черный список российских компаний и лиц, ответственных за дестабилизацию ситуации в Украине. Предполагается, что накажут Сбербанк. Американцам запретят заключать договоры с ним на срок более 30 дней. Кабинет министров Украины направил в СНБО предложение относительно персональных санкций в связи с российской агрессией. Среди них запрет въезда на территорию Украины и блокирование активов юрлиц, поддержавших военную агрессию по отношению к Украине, терроризм и оккупацию части страны. Ранее Украина запретила транзит через свою территорию вооружения и военной техники российского производства, а также экспорт в Федерацию товаров военного назначения и двойного применения. Кабмин предложил оформить эти положения как отдельный вид санкций. Их должны рассмотреть в СНБО и принять окончательное решение, которое вводится в действие указом президента. Напомню, сегодня вступил в силу закон Украины о санкциях против стран-агрессоров. правительстве посчитали предварительный ущерб от действий террористов. Потери составляют почти 12 миллиардов гривен. Цифра прозвучала в ходе встречи вице-премьер-министра Владимира Гройсмана с иностранными инвесторами и представителями Евросоюза. В списке разрушенных объектов в Донецкой и Луганской областях – жилые дома, объекты инфраструктуры и промышленности. Мы всего имеем у нас 11 325 объектов на общую сумму 11,8 миллиардов гривен. Но опять-таки я вынужден сказать, что это предварительный расчет, потому что есть много мест, куда мы не имеем доступа и оценить потери не можем. Но мы понимаем, что меньше это точно не будет. Воронежский областной суд отложил до понедельника слушание по жалобе защиты на меру пресечения Надежды Савченко по техническим причинам. Около 15.30 видеосвязь СИЗО, где содержит Савченко, прервалась. Адвокат украинской летчицы Николай Полозов в своем твиттере сообщил, что суд удовлетворил ходатайство защиты о полном оглашении материалов дела, свидетельствующих о непричастности Савченко к гибели журналистов. Это, по мнению юриста, позволит снять основания для содержания летчицы под стражей. Thank okay. you. Боинг-777 сбили ракета «Земля-воздух». Это основная версия катастрофы малазийского лайнера. Ее озвучил главный прокурор Нидерландов Фред Вестербеке в интервью газете «Вольштранд». Всего голландская прокуратура изучает четыре версии. Несчастный случай, террористическую атаку внутри самолета или с земли, или с воздуха. По данным полиции, в рамках судебно-медицинской экспертизы анализируются 25 металлических, металлических объектов, которые обнаружили на телах и в багаже погибших. Всего следователи изучают около 500 вещественных доказательств. И сегодня же стало известно, что Нидерланды в ближайшее время отправят группу для продолжения расследования на место крушения малазийского «Боинга». Украинка Елена Костевич завоевала серебро чемпионата мира по стрельбе, который проходит в Испании. Таким образом, она первой среди наших спортсменов получила лицензию на Олимпийские игры 2016 в Рио-де-Жанейро. Об этом сообщают в Национальном олимпийском комитете Украины. И далее в эфире программа «Национальный интерес». Вопрос природы, обожествления власти в России проанализирует политтехнолог Денис Богуш. Смотрите сразу после финансовой информации. До встречи!